Все, сейчас будем заводить автомобиль, слушать, как работает, переключать коробку передач. Автомобиль завелся у нас идеально, не было каких-либо толчков, проблем и так далее. Здесь у нас сразу ругается то, что открыт капот и дверь. Так, наблюдаем, что у нас обороты не плавают. Звук у нас тоже отличный. Переключаем коробку передач. Работает она у нас идеально.